За время существования программы в рубрике «Автознакомство» мы изучили очень много самых разных машин, новых моделей рестайлинговых, совершенно разных классов и модификаций. Сегодня знакомимся ближе с автомобилем, на долю которого выпала очень непростая миссия – стать народным. Это «Форца», та самая модель, на которую ЗАС возлагает большие надежды. Суждено ли им оправдаться, выясняем далее. Появление этого автомобиля страна ждала долго. Уставшему от устаревшего дизайна и конструкции Таври и Славут народу требовалась доступная альтернатива – недорогой, простой, но при этом современный, практичный и надежный автомобиль. После долгих лет ожидания такой автомобиль наконец появился. И им стал «Сфорца». Учитывая тот факт, что дизайн Форца современен, от его разработки приложили руку итальянцы, говорить о каком-то сравнении с предыдущими зазовскими моделями просто неуместно. Даже в сравнении с народным любимцем Ланосом Форца выглядит гораздо прогрессивней. Конечно, ее габариты и пропорции не позволяют говорить об особой элегантности, но некоторые элементы однозначно указывают на то, что дизайну уделено немало внимания. И наряду с практичностью автомобиль не лишен и некоторых дизайнерских изысков. Взять хотя бы выштамповки над задними колесными арками или смелый рощерк поясной линии. А крупная и выразительная оптика в сочетании щетка очерченными воздухозаборниками и круглыми противотуманками в переднем бампере создают даже некий налет спортивности, который вовсе не ожидаешь увидеть на автомобиле такого класса. Все это актуально для любой из трех версий Форца. А топовая комплектация, как раз и принимавшая участие в нашем автознакомстве, вдобавок оснащена легкосплавными дисками. Форца предлагается с двумя типами пятидверных кузовов – хэтчбэк и лифтбэк. Из них больше всего шансов завоевать сердца украинских покупателей имеет скорее последний, так как при трехобъемном седановском профиле, так почитаемом в нашей стране, лифтбэк располагает всеми практическими преимуществами хэтчбэков – огромным проемом задней двери и вместительным багажником, особенно со сложенным задним диваном. Приятной неожиданностью стало наличие ключа-брелока с выкидным жалом и кнопками отпирания центрального замка и все того же багажника. В салоне привычная и знакомая по современным отечественным, да и не только отечественным автомобилям, атмосфера. При цене базовой версии Форцы от 80 тысяч 620 гривен едва ли стоит ожидать присутствия дорогих материалов в отделке интерьера. И их здесь, естественно, нет. И хотя выглядит салон вполне современно, для потенциальных покупателей этой машины важнее другое – качество сопряжения деталей, эргономика и долговечность. Останавливаясь подробнее, пластик жесткий, но зазоры между деталями равномерные и посторонних шумов в процессе езды, как выяснилось позже, не издают. Салон не поражает богатством убранства, но все необходимое в нем есть. Электроприводы, стекол и наружных зеркал, кондиционер, жидкокристаллический дисплей на панели приборов с указателем мгновенного расхода топлива и магнитола с USB-разъемом. касается эргономики, то сидение водителя предполагает высокую городскую посадку. Учитывая неожиданно маленький размер приборов, поначалу это вызывает необычное ощущение. Но благодаря регулируемому по вертикали рулю и тому, что все остальное оборудование под рукой, к такой особенности посадки быстро привыкаешь. Выполненное по немецким стандартам управление наружным освещением логично и функционально. Указатель поворота в лучших традициях современных европейских автомобилей отвечает трехкратно морганием в ответ на легкое касание рычажка. А особенно нас порадовала эффективность отопления. В совокупности с двухступенчатым подогревом передних сидений уже через пять минут езды пришлось перевести регулятор печки в более холодный режим, несмотря на 12-градусный мороз за окном. От управляемости бюджетных автомобилей, как правило, не ждут особой изысканности, рассчитывая в первую очередь на надежность и предсказуемость. И с этим у Форцы все в порядке. Типичные переднеприводные реакции, внятное усилие на руле, плотная и достаточно энергоемкая подвеска. В общем, и ходовая часть, и двигатель Форцы располагают к размеренной езде. Полуторалитровый мотор, созданный при участии австрийской фирмы AVL, выдает 109 лошадиных сил. Но основную тягу развивает на низах, располагая крайним переключением и экономичной езде на повышенных передачах. Усилия на педали тормоза и замедление вполне предсказуемо. А учитывая наличие антиблокировочной системы и системы распределения тормозных усилий, можно говорить и о приемлемом уровне активной безопасности. А повышению пассивной безопасности способствуют две фронтальных подушки для водителей и и усилители в дверях. Хочется верить, что по части качества и надежности форца тоже не подведет, но на это ответ может дать только время. После проведенного в компании «Форца дня» стало очевидным. У автомобиля есть все шансы воплотить миссию, возложенную на него создателями и маркетологами. судя по позитивным отзывам уже новоиспеченных покупателей за «Сфорза», народу машина понравилась. Подтверждение чему знаковая победа в номинации «Лучший доступный автомобиль» на самом популярном автомобильном конкурсе в стране «Автомобиль года в Украине-2012».